Здравствуйте, дорогие зрители и подписчики. Вот в этом видео я расскажу про вот это тайское средство. И оно будет полезно именно путешественникам, которые сейчас находятся в Таиланде. Я не знаю, есть ли такие средства у нас в России на маркетплейсах. Не искала, не в курсе. Но когда мы были в Таиланде, я присматривала некоторые лекарственные средства. Чаще всего это те, которые у нас вызывают острую необходимость, потому что мы такими заболеваниями страдаем. Ну, все кашляют, у всех простуды бывают. И вот у меня чуйка такая развита. Я как бы предчувствую, нельзя сказать, что я прогнозирую, но я предчувствую, что оно мне может в ближайшее время пригодиться. И если вы смотрели на нашем канале видео, вы видели, как мы трудно добирались из Бангкока в Москву, потом в Белгород, что это долгий путь у нас был. Не все еще видео выложены на канале. Сегодня мы прибыли. В аэропорту сидели, было холодно, в Таиланде похолодало. Кондиционеры сделали свое дело. Ну и что? Мы приехали, и я закашляла. Ну, значит, средства я брала от кашля не просто так. А мне же нужно проверить и рассказать зрителям, потому что наша цель – это не просто показать что-то из своей жизни, но и поделиться информацией и опытом, который у нас есть. Давайте сейчас мы с вами и обсудим вот это средство, которое я сегодня вынуждена уже попробовала. Вот называется микстура. Что ты по-тайски показываешь? Давай на английском языке. Я не понимаю по-тайски. Половина Английский так. давай. Значит, микстура. Лицом нужно показать. Люди будут, если что, искать. Сразу хочу предупредить, что ни на каких рынках, ни на каких развалах, ни в каких магазинах, которые уличные, я никогда лекарства не покупаю. Потому что я вижу, что при такой температуре лекарственные средства, БАДы, всевозможные мази хранятся и продаются при несоответствующей температуре. Условия хранения не соблюдаются. Поэтому все средства, которые я покупаю, это супермаркеты. И вот это средство я тоже купила в супермаркете. И если я сейчас не ошибаюсь, это был Биг-Си, а в Биг-Си был отдел лекарственных средств фармацевтических. И я там традиционно, как я люблю, высматривала и нашла вот это средство. Стоит эта микстура 20 чем-то бат, на наши деньги это рублей 75. Обратила внимание на вот этот бренд. Специалист сейчас с английским языком нам точно передаст информацию. Значит, это микстура под брендом Леопард с вкусом меда и лимона. И что она делает у нас? Ну, облегчает кашель, да. Потом Отхаркивает и сокращает, наверное, кашель, да, делает его... Разрыхляет, размягчает. Так, дальше идет традиционная тайская медицина, 60 миллилитров. И вот здесь у нас написано прием. Взрослые принимают по одной столовой ложке, дети в возраст 7-12 лет принимают 1-2 чайные ложки 3-4 раза в день перед едой. И вот дальше идет Здесь состав. написано перед едой при необходимости. Но я думаю, что если кто-то пропустит, можно и после еды. Но лучше до Слушай, а еды. я чувствую, что это у тебя у самого с голосом хриплый какой-то голос, а? Ну, может. Ты будешь следующий. Вот здесь вот состав, название идет на латыни, мы не совсем знаем, но по-английски мед вон я вижу и лимон он идет. И в граммах тут миллиграммах, миллилитрах, Да. что Ну, там. здесь какая-то акация, что-то, какой-то экстракт, наверное, и какая-то солянка. Насколько я понимаю, здесь растительный состав заявлен. Я повелась на то, что растительное я больше доверяю не химическим всяким компонентам, а растительным. Но это, знаете, какой кашель. Бывают бронхиты, так сильно растительного не поможешь. И вот сегодня я с самого утра начала кашлять. Кашель частый, особенно возникает, когда начинаешь говорить. Но я прекрасно понимаю, что это отголоски того, как мы тут гастролировали. Ну и что? Держать средства в чемодане или на полке, если ты кашляешь, конечно, нужно попробовать. Я попробовала в течение дня, ну,
По чайной ложке я пила раза 3. Что я могу сказать? Средство работает. Ну, вообще, наши традиционные русские средства, наша русская народная медицина, мед и лимон помогают. Но, знаете, бывает кашель такой, что и меда полбанки съешь, ничего, никакого эффекта. Мед же еще нужно качественный найти. Угу. Ну, еще вот основа солянка, это вот это послен. Здесь послен и акация. Ну, думаю, надо проверить на вот этом тайском средстве. Вечер. Результаты. Кашель у меня успокоился, пройти до конца еще не прошел, начала отходить мокрота, мне стало легче говорить, я при говорении уже не кашляю, и облегчение на лицо. Бутылочка здесь небольшая, Олег, покажи. Бутылочка небольшая, ввести, транспортировать очень легко, потому что это пластик. Это пластиковая бутылка, она небольшая. Если не хотите везти в упаковке, ну, запакуйте в какие-нибудь пакетики или возьмите пупырку. И сколько вам там нужно. Конечно, ненадолго нам этого хватит, но я ж экономно вот тут пила не по столовой ложке, а по чайной. Поэтому я вам рекомендую. А почему я решила записать видео именно про вот это средство? Сегодня мне пришел комментарий, нам, канал-то нам двоим принадлежит, на Яндекс.Дзене, и одна зрительница, наша подписчица, написала, что по рекомендации заказала на маркетплейсе средство с прополисом и ромашка для горла. Решила попробовать, но и сказала, что дороговато, но будем пробовать. Да, я и говорила, что это средство у нас на маркетплейсах стоит дорого. 750 рублей и больше. Мы купили то средство за 145 бат. На наши деньги это будет, ну сколько, 450-500 рублей, но не 750. Когда было 750, я даже комментарий написала, меня жаба душила за 750. Думаю, ну если поедем, то купим. И я ей пообещала, что когда мы будем пробовать средства лечебные, всевозможные, которые я приобрела, но я ж опять брала по своим болячкам, я буду рассказывать об эффекте. Возможно, это кому-то пригодится. Вот я не зря говорю, для тех, кто сейчас находится в Таиланде или планирует поехать в ближайшее время, может быть, через какое-то время, обратите внимание. И я, конечно, не знаю и не могу вам указывать, где и что покупать, но я считаю, что лекарственные средства нужно покупать в помещениях, где соблюдаются вот эти правила и нормы хранения. А покупать, где жара и непонятно какие условия, я бы не решалась, потому что все равно температура воздействует на эти средства. Поэтому примите к сведению эту информацию, обратите внимание, цена недорогая, для транспортировки очень легко, и вы попробуете, я думаю, что эффект будет. Кашлять, я надеюсь, перестанем. Угу. Тебе еще не надо это средство? А как его пить сейчас? Куда? В ложечку. Берет, хочет с горла пить. Но если с горла, так он полбутылки и выпьет. Поэтому, если вам... Там же написано перед едой. Поэтому, если вам эта информация пригодится и поможет, я только буду рада. Здоровья вам, не болейте, не кашляйте. Ну а я буду время от времени рассказывать про то, что мы купили, чтобы поделиться своей информацией.